మాతురిం గుష్ట్రవాటి రాధాకుండం గిరివరమో రాధికా మాధవాశం ప్రాప్త జస్ ప్రతీత కృపయా శ్రీ గురు తన్నతోస్మిన్ తవైవాస్మి తవైవాస్మి నో జీవామి తయా వినా ఇతి విజ్ఞాయతే రాధే తన్నయామి చరణాంతిక వంశీ విభూషిత పరాన్నవనీరతాభాత్ పీతాంబరాదరుణ బింబ ఫలాదృష్టాత్ పూర్ణిందో సుందర ముఖాదరవింద నేత్రాత్ కృష్ణాత్ పరమ తత్తం కిమోపి అహం న జాని నవయాచే రాజ్యం నచ కంకమాణిక్యం నవివం నజాచం రమ్మం సగజన కమ్మం వర వధూం మే సదా కాలే కాలే ప్రమతపతి నో గీత చరితో జగన్నాథ సామి నయన పథ గామి భవతు జగన్నాథ సామి నయన పథ గామి భవతు హా దేవీ కాకూహర గద గద అద్వాచ జాచిని పత్తే భువి కండవ ీవరం జడ్డం జాచు గురుచిషం పట్టం పరస్య బృందారణ నివాసనం హిదుల సద్దామది దామోదరం రాధాస్కంద నివేశుల జలోభుజం ధ్యేయం దామోదరం తవైవాస్మి తవైవాస్మి నో జీవామి తయా వినా ఇతి విజ్ఞాయతే రాధే తన్నయామి చరణాంతికే శ్రీకృష్ణ చైతన్య ప్రభు నిత్యానంద శ్రీ అద్వైత గదాధర శ్రీవాసాది శ్రీ గౌరవ స్పిరిచువల్ మాస్టర్ నిత్యలీలా ప్రవిష్టం విష్ణుపాద్ అష్టోత్తర సతస్య శ్రీమాధుభక్తి వేదాంత శ్రీ భవన్ గోస్వామి మహారాజ్ అండ్ నిత్యలీలా ప్రవిష్టం విష్ణుపాద్ అష్టోత్తర సతమాధుభక్తి వేదాంత శ్రీ నారాయణ గోస్వామి మహారాజ్ అండ్ సమీచీనాశ్రీ ఐ ఆఫర్ మై హంబల్ రెస్పెక్ట్ఫుల్ దండవత్ ప్రణామ్ లోటస్ ఫీట్ ఆఫ్ నిత్యలీలా ప్రవిష్టం విష్ణుపాద్ అష్టోత్తర సతమాధుభక్తి వేదాంత స్వామి మహారాజ్ and all senior devotees and all the devotees. Прежде всего я хотел бы преподнести свои смиренные и уважительные поклоны лотосным стопам своих духовных учителей. Михаила Паришна, Вишнупада, Штотара, Шета, Шишимат, Бхактиданти, Вамани Госвами Махараджу, также Михаила Паришна, Вишнупада, Штотара, Шета, Шишимат, Бхактиданти, Шрили Нараяна Госвами Махараджу. Такие же смиренные и уважительные поклоны я преподношу лотосным стопам Нитарила Паришна Вишнупада, Штота Рашета Шишимад, Бхактиданти Свами Прабхупаде, Гургунди Свами Махараджу, всем старшим Вишнава Вишнам, собравшимся уважаемым гостям. So continue.
I also discuss about Srimad Bhagavatam. Итак, я продолжу обсуждать Шримад Бхагаватам. Шримад Бхагаватам, 10th canto. Десятую песню Шримад Бхагаватам. Yesterday we also discuss Uddhav. He came in Vrindavan, to Vrindavan. Итак, вчера я рассказывал о том, как Удава пришел из Матхуры во Вриндаван. And he met with Nanda Maharaj. Там он встретился с Нанда Махараджем. And whole day, a whole night, Nanda Maharaj, he discussed about Krishna Katha. Krishna's very nice, beautiful childhood pastimes. И целую ночь Нанда Махарадж рассказывал прекрасные детские игры Кришны. Then Uddhav, early in the morning, about Brahma Murta, then he came on the bank of Jaguna. When he was after taking bath in the Jaguna, he chanted his Gayatri Mantra, some gopis arrived. И рано утром, во время Брахма Мухурта, Удава праснуя уну, принял там омовение и сел повторять свои Гайатри Мантры. И как раз в это время пришли гопи. Yesterday I told, that time gopis also whispering to each others and discuss about the chariot, which come from Mathura to Vrindavan. И вчера я рассказывал о том, как гопи перешептывались друг с другом, обсуждая колесницу, которая приехала из Матхуры во Вриндаван. Then gopis also met with Uddhav. Yesterday I told this. И гопи встретились с Удавой. Вчера я рассказывал об этом. Though generally which unknown person ladies are not very close to the sitting very close to the unknown person. В основном по правилам этикету, если какой-то девушке встречают какого-то незнакомца, они никогда близко к нему не садятся. But why gopis they very close sit in front of Uddhava? Но почему гопи они так близко приблизились к Удаве? Uddhav, this is first time he has come Mathura to Vrindavan. And gopis also, they never before saw who is Uddhav. Удава впервые в жизни приехал из Матхуры во Вриндаван, а гопи никогда не видели его. Why? Yesterday I told. Почему тогда они так близко приблизились? Я говорил об этом. His clothes and other things and eyes like Krishna's eyes. He, Krishna gave him his own clothes. Because gopis they realized. Uddhav is very nearest and dearest of their beloved Krishna. Что Удава он очень близок и дорог их возлюбленного Кришны. So for this regard they came very close to Uddhav. And they are eager to take some message from Krishna. Поэтому они приблизились так близко к Удаве, и они жаждали услышать какую-то новость о Кришне. So for this regard, gopis they gave up their silence and very close to sit in front of Buddha. Поэтому гопи оставили свою смущенность, стеснительность и подошли близко к Удаве. Here Supreme Goswami Pad explained in this end. He is not Krishna, but look like Krishna. Шукадева Госвами Пад объясняет, что он не является Кришной, но выглядит как Кришна. Because Krishna's clothes, garland, everything is there. So they are smelly. Потому что на нем украшение, одежда Кришны и исходит особый запах. For this regard they recognized. Yet this person must be very close to Krishna. Поэтому они смогли отличить, что должно быть, эта личность очень близка к Кришне. If you are very bosom friend, then you give your clothes, ornaments to him or her. Если с кем-то очень близко дружите, хорошие друзья, можете дать свою одежду или украшения какие-то ему. So for this regard, the gopis they realize this person Uddhav must be very nearest and dearest of Krishna. Поэтому гопи не осознают, что должно быть эта личность очень близка и дорога Кришне. And he must to explain about how is our beloved Krishna. И должно быть, он сможет объяснить нам, как же наш возлюбленный Кришна. So that time gopis seated surrounded Uddhava. Поэтому гопи они
Уселись, окружили Удава. And they also gave their clothes to sit Uddhav, but Uddhav he did not sit on their cloth asana. Они даже предложили ему свою одежду в виде асаны, но Удав отказался. And just Uddhav he paid his obeisances, pranam, that the cloth asana, but sit very close to the gopis. И он просто выразил свои поклоны асаны, пранаму и сел просто рядом с гопи. Because Uddhav realized the gopis praying, what kinds of praying in their heart, who can explain? Удава тоже осознал, что какая же возвышенная любовь живет в сердцах гопи, такая, что никто не может даже понять ее. So Uddhava thinking, where I am, where are these gopis? И он подумал, где же я нахожусь, а где эти гопи? So Uddhava realized, gopis praying is very higher, so gopis they are superior to me. Он осознал, насколько возвышенная любовь и насколько они на самом деле возвышены. So, scriptures explain, who is junior or who is senior devotee? Наши писания объясняют о том, кто же старше на самом деле, а кто младше. Who has bhakti, higher bhakti, he is called senior. Тот, у кого больше бхакти в сердце, тот на самом деле старше. Кива випра киванеши шудра кене ной, Jai Krishna Tattavitta, Sei Guru Hari. Who has realization about Krishna? Then he is higher than others. Тот, у кого есть реализация, кто такой Кришна, или осознание, кто такой Кришна, тот возвышенный. So Gopi realize, Gopi's prema is higher than me. Юда осознал, что према Гопи намного возвышеннее, чем моя. Yesterday I told Uddhav, he learned all Shastras, Ved, Puran, Upanishad, everything from his guru, Brihaspati. Вчера я рассказывал о том, что Удава изучил все Шастры и Писания от своего гуру Брихаспати. But one thing, Uddhav, actually, he did not learn all the Prema Shastra from Brihaspati. Единственное Писание, которое он изучил, это Prema Shastra. This chapter, Брихаспати closed for him. Эту главу Брихаспати как бы скрыл от него, упрятал. That means everything is happening by Yogamaya. Брихаспати, he closed this chapter of Prema Shastra. Why? Because this Prema Shastra should be learned from Gopis University. Эту Prema Shastra Брихаспати скрыл от Удавы, потому что Prema, Божественная Любовь, можно познать только пройдя или обучившись в университете Гопи. So for this regard, Брихаспати, he did not to explain all Prema Shastra in front of Uddhava. Поэтому Брихаспати не раскрыл все Prema Shastra Удавы. And this Prema Shastra is very high class. Это Prema Shastra очень возвышенное писание. You may understand, maybe Santaras, Dasaras, Sakharas, Batsaras, but Madhurjaras, not so easy to understand. Вы, может быть, можете понять Шанта, Дасия, Сакхи и Ватсалья рас, но Мадхурья рас практически невозможно понять. Conjugal mood, very high level. People cannot understand. Супружеские взаимоотношения очень возвышенные уровень. And if you try to understand in your conditional stage, Baddha Dasa, then you compare in this material world, just material lover and beloved activities. А если попытаетесь понять в своем обусловленном состоянии, своим умом, то будете неизбежно сравнивать это с любовью в этом материальном мире. Then that is called the mundane and love or offenses will come. И это будет просто описание мирской любви и только лишь оскорбление посыпется. Because Gopis love, Gopis prem, very high, they can transcend apragito prem. Любовь Гопи это апракрита према, трансцендентная любовь. Without performing bhajan and sadhana, servicing guru and vaishnava, no one can realize this prema, Gopi prema. Никто не может осознать эту гопи прему, не служа гуру вишнам и не совершая садхану и бхаджан. Are other things everything everybody can understand according their potency. Более того, все раскрывается лишь только если у вас есть эта потенция. Santaras, that potency is what?
What is the potential of Santarasht? Какова способность того, кто обладает Шантарас? What is that? Потенция какая его? Nishtha means steadiness with the Istave, no servitual mood. Он обладает нищтой, твердой верой в Всевышнего Дева. Но я нет настроения с ним. Which Ras, what kinds of potential are there? Нужно разобраться. Nishtha. Nishtha, steadiness with Istave. No servitual mood, nothing. Попытайтесь разобраться, какие качества личности соответствуют их расам. Например, шантра-раса. У них есть нишка, твердая вера в Шадеву, но у них нет настроения служения. He is Parabrahma Bhagavan, thus this. He is Atmaram, Aptakam, self-realized, fulfill his desires. So no need to serve to him. Они знают, что Господь это Аптарама, Аптакама, Он исполнил все свои желания и удовлетворен сам себе, поэтому нет надобности служить ему. So those who are devotees of Santaras, they have no servitual mood, serve to Lord. Итак, преданные в Шантарасе, у них нет настроения служения. That example of Sanak Sanatan Sanat Kumar Tradition. И пример этому это четыре кумара. They no servitual mood. У них нет Because настроения служения. Because they know служения. He is Bhagavan. Потому что они знают, что он Бхагаван. Self-satisfied person. Сам себе удовлетворен. Yeah. And if you hungry, then he will cook himself and eat it. Если он голоден, если он голоден, он сам себе приготовит. Зачем готовить ему? He's self-satisfied person. Он ведь сам себе удовлетворен. Why him serve to him? Зачем тогда мне служить ему? He's eating, he's not sleeping. Он мне не ест, не спит. He's omniscient, omnipotent, almighty. Он вездесущий и всемогущий. He resides everywhere. Он пребывает in везде the, и повсюду. Atoms, he rejects. В каждом атоме. Then, kan kan harivasha. Every the atoms, he rejects. Он находится в каждом атоме. Then, this is the mood of Santaras devotee. Таково настроение преданного в Шантарасе. А Дасарас devotee, they are, what is their potential? А преданный в Дасарасе, какова его потенция? У него есть нишка. Steadiness. With it is today, твердая вера в Всевышнего Мудр. И там же у него есть еще настроение служения. He is master, he is my master, and he is servant. У него такое эго, что я являюсь слугой, а он мой господин. Yeah? That's the example of, perfect example of Hanuman. Совершенный пример, это совершенный пример Дасарас, это Хануман. Yeah? So Дасарас two potency, two types of potency, qualification. Итак, преданный в Дасарасе обладает двумя квалификациями. Nishtha, steadiness with Istadev and servitual mood. У них есть нишча, твердая вера и сева вритти, желание служить Иштадеву, настроение служения. А Сакхавас, three potentials are there. Преданный в Сакхарасе обладает тремя квалификациями. With Krishna. Ништхой, Кришна, yeah. Твердая вера в него. Сева вритти, tendency to serve. Сева вритти, настроение служения. А third, и третье, he's my friend. Есть особое настроение, что он мой близкий друг. Laughing, joking. Они могут шутить, играть с ним. Embracing. Они могут обнимать. Giving his remnants. Могут отдать ему остатки своей пищи. That's the example of in Braj Subal Shidam Madhumanga. Пример во Враджа это Субал Шидам Мадхуманга. How they have love and affection with Krishna. Какой любовью и привязанностью они обладают Кришна. Many kinds of lila, sakkara, lila idea. Множество лил в сакья расе происходили во Враджу. This Subal Shidam, how they are, especially Madhumangal Subal Shidam. Subal Shidam, особенно yeah. Madhumangal, какие они... No, in their heart, no. Oishwarya Bhav, Krishna is Bhagavan, they never think. У них нет и капли Ишварья Бхавы, что Кришна это Верховный Господь. Они думают, что Кришна мой наилучший друг. Tumi kon bada lok, ami tumi sama. You are not higher than us, Subal Shidam told. Hey Krishna, you are not higher than us. Subal Shidam говорят Кришне, о Кришна, ты не более возвышен, чем мы. Hey Krishna, your father has only 9 lakh cows. 900,000 cows. Shidam говорит Кришне, у твоего отца всего лишь 900 тысяч коров. And my father, Visvahanu Maharaj, has 11 lakh cows. 1100,000 cows. А у моего отца, Вришабану Махараджа, 1,100,000,000 коров. So how possible higher than me? Как же ты вас более возвышен, чем я? Один. Okay, if you quarrel, then compromise. Итак, таким образом, ну, не But they compromise? Okay, we are equal. Но они не ссорились, они просто как бы компромисс.
Because 9 lakhs and 11 lakhs, not so big, big difference. Yeah? Only 2 lakhs difference. 2 fingers difference. Между 11 и 9 лаками не особо большая разница. So we are compromised, okay. We are equal. И поэтому пастушки пошли на компромисс. Ну ладно, Кришна, ты равен нам. Sometimes they grabbed on the shoulder of Krishna. Иногда они скарабкиваются Кришне на плечи. Someday laughing, joking. Иногда они смеются, шутят с ним. Giving their own remnants, feed to Krishna. И дают остатки своей пищи и кормят ими Кришну. Even the defeat, that time also used many harsh words to Krishna. Иногда они даже ругают резкими словами Кришну. As in this material world, as a one friends, another friends, how they are meeting together. At least same Krishna he performs sutila in Braj. Krishna совершает во Брадже такие же лилы, как будто бы обычные люди в этом материальном мире встречаются с своими друзьями. When you were small, baby, you are playing with your friends. Когда вы были маленькими детьми, вы также играли со своими друзьями. In the same way. Krishna performs sutila in Braj with his friend Subal Sudama Madhumangala. Аналогичным образом Кришна совершает свои лилы во Врадже со Шибалом, Судамом, Мадхумангалом и другими пастушками. Many sakha lilas, katha Sukadeva Goswami told Parikshit Maharaj. Очень много сакхи кахи рассказал Шукадева Госвами Парикшиту Махараджу. Our Vatsala Ras potency, how many? Four. А преданный, находящийся в Vatsala Rasе, обладает четырьмя квалификациями. First, Nishta, steadiness. Первое, Nishta. With Krishna. Second, Krishna. Servicial mood, seva. Второе, у них есть настроение служения, seva vritti. Our third, третье, so much intimacy with Krishna. Очень близкие взаимоотношения с Кришной. Friendship with Krishna. Дружественные. Our fourth is parental mood, vatsala bhava. Krishna is my son. И четвертое, особое настроение, которое проявляется в их сердце, что Кришна мой сын. Mata mare putra bhave karena lalana palana. Krishna says, my mother Yashoda nourishment me and as like her innocent baby. Krishna говорит, мама Яшода, она кормит и питает меня как маленького невинного своего собственного сына. As in this material world, baby completely innocent and helpless. Как в этом материальном мире маленький ребенок полностью беспомощен. Baby helpless. Cannot also turn his body this side to this side. Он даже будучи маленьким не может перевернуться с одного бока на другой. If there is small mosquitoes biting, baby crying. Если маленький комар укусит малыша, он начнет плакать. If a mosquito biting, we can also. But baby cannot. Baby just cry. Прихлопнув комара. Что может маленький ребенок сделать? Он просто плачет, он не в состоянии защитить себя. When all we are baby, that time we cry. Then mom comes, and the flies must be. Когда мама приходит, отгоняет комаров, мух, комаров, насекомых. Krishna, which Bhagavan doing this lila? Krishna, сам Бхагаван играет такую лилу. Any Vatsala lila is there? Множество также есть лил в настроении Vatsala Bhagavan. Once. The birthday of Krishna, Krishna's happy birthday. Однажды день рождения Кришны. Mother Yashoda, she thinking today is my Gopal's birthday, happy birthday. So I very nicely celebrate. И мама Яшода подумала, о, сегодня день рождения моего маленького злобного Гопала, нужно отпраздновать. So Mother Yashoda, she prepared many kinds of preparation, ladu, kachori, mohan bhog, all broad kinds of very nice sweet preparation. И она наготовила много разных вкусных блюд для Кришны. Then she is also offering her salagram sila there. Brajavasi di varsi salagram sila or Giriraj Govardhan. И она стала предлагать это все Гирадж Говардан. Во Врадже много Брджаваси поклоняется Гирадж Говардану или Шили. Гопал Хайни са, Кришна, what is doing? Когда Гопал увидел это, что он стал going and checking. Он пошел и стал брать прям And с подноса. All he also heard, saliva falling down in the hall. И слюнки стали течь из рта, и все заслюняли вокруг. Because baby doesn't know this kind of thing. And taking, little bit eating, and throwing, and another taking. Ребенок, он не разбирается, что он взял с одного тарелки, что-то откусил, сбросил, взял с другой, там все запачкал.
In Moscow, one baby coming, Ishali, yeah. Every day. Give me that, or the trophy I gave him. Eating and give, then he also gave to me every day. В Москве один мальчик подошел к Ишали, дал ему конфету. Он взял чуть-чуть, откусил и дал мне. Обсосал конфету и дал мне. It's complete readiness. He doesn't know what it is. Он вообще полностью невинный, не знает, что к чему. Little bit eating and or 90% reward. Wasted. Немножко что-то съел там с подноса, 90%. In this way, Krishna performing this lila. Таким образом, Кришна совершает такую лилу. Мадхава Ясода, just see going in the kitchen room and bringing all the ingredients over to his Lord Narayan. Halagram sila. And Gopal coming, Krishna you are eating everything. Not eating, just you there. Putting this and full of saliva. Мама Яшода тем временем отправляется в кухню собрать оставшиеся ингредиенты для поклонения Господу Нарайане. Кришна тем временем все хватает с подноса. Он не все ест, он только чуть-чуть откусывает. Hare Gopal, what we are doing this? Мама Гопал, Яшода, увидев это, спрашивает, Why do you contaminate the, all the prasad I offered, all these things I offered to Salagram Srila Thakurji Narayan? Ты почему осквернил все, что я предлагаю Господу Нараяне? Baby Krishna, what is saying? I am Narayan. I am origin Narayan. What is this Narayan? И Кришна что отвечает ей? Да я изначально Нараяна. Что это за камень? Then Mother Yashoda laughs. Gopal is saying, I am origin Narayan. Да, мама Яшода начинает смиряться, видя, как Кришна говорит, я являюсь Нараяном. Krishna is saying, this is truth or true or not? This is absolutely truth. But Mother Yashoda is laughed. То, что говорит Кришна, является абсолютной истиной, но мама Яшода смеется над ним. Кришна есть Калди, Мур Нараян, Оригин Нараян Кришна. Кришна на самом деле Мур Нараян, изначально. Варнанана Сам Сундар, Сайм Груп, Тадикатма Руп, and Абис. Кришна's three forms. Сайм Груп, Тадикатма Руп, or Абис. Then Сайм Груп, Сайм Пракаш, Прабхав, Вайбхав, in this way come. Тата Сиддханта Ита. Everything is a Krishna actually he is told that is true. He is origin and mool. У Кришны есть три облика в духовном мире. И так все, что говорит Кришна, является абсолютно истиной. But Mother Yashoda she did not believe that Krishna is Bhagavan. Но мама Яшода она не верит, что Кришна это Бхагаван. Then Mother Yashoda and clean all these things, but because baby contaminated all his her offering. Когда мама Яшода снимает поднос, начинает вытирать все, чистить, потому что Кришна осквернился. Mother Yashoda is thinking, what to do now? This. Мама Яшода говорит, ну что теперь с этим делать? Then again, Mother Yashoda she prepared many kinds of her many kinds of preparation, offered to Narayan and very humble, and asked her forgiveness. Hey Narayan, forgive my son, because my son contaminated all your and offering. Вновь мама Яшода стала готовить, наготовила много блюд и опять на подносе преподнесла Нараяне Шиле, стала молиться, о Господь Нараяна, прости моего маленького сына, что он все осквернил. Кришна was looking and Krishna laughing. Кришна наблюдает за мамой Яшодой и смеется с ней. Who is origin Krishna, origin Bhagavan Narayan? Our same mother Yashoda, she is asking to her forgiveness or baby's forgiveness to Narayan who is on the altar. Кришна смеется над тем, как мама Яшода просит у Господа, который стоит прямо рядом с ней, но все это все молитвы возносит на Нараяне Шиле в виде камня. So this is lila is going on there. Так такая лила происходит. So after these things, then Mother Yashoda she offered everything and fed to the all Brahmanas. Итак, после этого мама Яшода наконец все-таки все предложила, весь просад раздала Брахману. Then many Brahmanas and Mother Yashoda she gave many donation to the Brahmana. Mama Yashoda также дала много пожертвований Брахманам, которые пришли. Then night time, Mother Yashoda she thinking, today is my son's happy birthday, so I have to offer some ghee lamps to Jabuna. This is the Brajavasi's tradition. Mama Yashoda думала таким образом, сегодня день рождения моего Кришны, поэтому я должна пойти и поднести лампаду с огнем Ямуне. Такая вот традиция во Враджу. So I, today I offering the 108 ghee lamps to Jabuna Devi. Do aruti
offered to Jamuna Devi. Then Jamuna Devi, she will give blessing to us. And my son will be grow up very nicely. И тогда она взяла 108 отдельных фитильков и решила их предложить все Ямуне Деви, чтобы она дала благословение и маленький Кришна вылез. Western culture cutting the what is it called? Bread. Yeah? What is that? Cake with the knife. But this is not Vedic culture. В западной культуре что делают? День рождения развисают offering hands to Thakurji. Это не традиция в Раджа. Tamaso ma jatir gamyam. Это не ведическая культура. Go to the Don't go to the darkness. Go to Lord Krishna, Radha and Krishna. This is the perfect activities. Tamasu ma. Don't go to the maya. Yatir gama. You have to go to the light and knowledge, bhakti, prema. Совершенно деятельность это только та деятельность, которая направлена на развитие божественной любви к Радхе Кришне. И вся остальная деятельность направлена на майю. So Mother Yashoda, she prepared many ghee lamps, maybe 1,108. Mother Yashoda наготовила много фитильков, может быть, 1,108. And also coming in the water of the Yamuna. Она подошла к реке Ямуне. Just Mother Yashoda, she entered in the water of the Yamuna under the knee. И она зашла в Ямуну до лодыжек. And a Brahmana chanting some special mantra. Brahmana стали воспевать особый мантры. What is the mantra? Just Lord's name, all name. Что там за мантры? Просто имена Господа. Ом Сасину, Говинда Сасину, Читананту Сасину, Анур Бхагавату Дадату, Мадхава Мадхава Бачи, Мадхава Мадхава Риди, Сарва Карджесу Мадхава, Лавасте Санг, Жасте Санг, Кудасте Санг, Парабхава, Джеса Индра Бара Сама Хридасту Джанардана. All name is what? Krishna Naam, Krishna Govinda Madhav, Samsundara Madan Mohan, Janardhan Vishnu Ram Hari. So in this way, one ghee lamp, Mother Yashoda taking and remember to Krishna and offering to the Om Yamuna Swaha. И пока Брахманы воспевали мантры, в которых были только имена Господа, Мама Яшода тем временем брала фитильки. То есть эти лампадки предлагали Ямуни, Ом, Ямуная, Намага. Taking the ghee lamp, touch the head of Krishna. Она брала эти глиняные чашечки с светильками, положила на голову Кришне, воспевала эту мантру. Идам сарвам ом говиндая сваха. И в этот момент, воспевая мантру, посвященную Кришне, она отправляла Кришна, этот фитилек, этот гид, and the behind Mother Yashoda. А Кришна стоял со спиной Мамы Яшоды. Mother Yashoda, she under the knee. Мама Яшода по Кришне в воде. А Гопал also is what? Holding the Mother Yashoda thigh. А Гопал держится за бедро Мамы Яшоды. One hand. Одним рукой охватывает. A Brahman front, Mother Yashoda, and taking Mom, Brahman chanting this mantra, Om Sastinu, Govinda, Sastinu, Chutanandu, Sastinu. Then one ghee lamp and touching the head of Gopal and throwing Idam, Yamuna Swaha. Слева стоит Брахмана, воспевает мантры, тем временем Мама Яшода берет фитильки, сжигает их и прикладывает к голове Гопала, который стоит справа, и охватывает ее ногу и предлагает ему. So ghee lamps also are floating in the water of the Yamuna. Итак, все эти подожженные фитильки, они плывут по реке Ямуна. Are water floating this way, left to right. И река течет слева направо. And Krishna, what is he doing? Taking all the ghee lamps. Which are floating, Mother just offering the ghee lamps. The water this way, then Mother, it's a Krishna. And that Mother Yashoda, when coming this way, then taking the ghee lamps and put on the Что делает Кришна? Мама Яшода стоит, предлагает эти фитильки, то есть глиняные маленькие эти горшочки Ямуне, а Кришна, он стоит сзади ее, и как только немного отплывает, он достает все из воды и складывает на берег. Because Mother Yashoda press of the orange girl, east. And Krishna is staying behind Mother Yashoda. So water is coming this, average girl, east to
West. So back India. So what are they? Krishna taking. Mother did not see what Krishna is doing. Мама Яшода стоит лицом на восток и предлагает эти фитильки Ямуне. А Кришна стоит за ее спиной, а река течет таким образом, что in this way, 1108 ghee lamps Mother Yashoda offered to Yamuna, and Krishna also took all the ghee lamps and put on the bank of Yamuna, taking there. Мама Яшода 1108 фитильков таких предложила Ямуне, и Кришна каждый фитилек достал и положил на берег. When Mother Yashoda came and said, all the ghee lamps on the bank. Мама Яшода закончила последним, положила последний, обернулась и увидела, как все фитильки находятся на берегу. Then Mother Yashoda asked, Gopal, why did you take out? Мама Яшода спросила, all the ghee lamps from the water and put in the bank. Ты почему все фитильки достал из воды и все разложил на берег? Krishna told Mother, this is my duty. Кришна сказал, мама, это мой долг. What is your duty? Что это у тебя? One is floating and or downing in the water. My duty is what? To take out from the water and put on the bank. Если кто-то тонет в реке, мой долг спасти его и вытащить на берег. That means is that Krishna told that he was conditional jiva downing in the water of the Maya. Krishna имел в виду, что живы. I am taking everything. I said to everyone. Кришна имел в виду, что джива не тонут в реке материального мира в Майе. И поэтому его долг вытаскивает всех. Поэтому он все фитильки вытащил на берег. Бхактима Тхакур sang this song. Бхактима Тхакур поет песню. Jatcha vese, khatcha havu, dubu bhai. O conditioned soul, where you are floating in the water of the ocean of the Maya. And you are downing. О души, что же вы делаете? Вы тонете в океане реки Майи. Бхактима Тхакур sing this song. Океане. If you take out, Thakur поет эту песню. Чайтанья Махапрабху is also taking all the jivas from the Maya and giving shelter unto his lotus feet. И также Чайтанья Махапрабху, он спасает всех падших душ в материальном мире и приводит к своим лотосным стопам. So in this way, Krishna performs sweet lila in Braj also. That's called Vatsalaras. Mother Yashoda, she served to Krishna in this way. Because that's the potency in the heart of Mother Yashoda, their parental potency. Такие вот игры в Ацалья-расе проходят во Врадже. И Мама Яшода является наилучшим олицетворением в Ацалья-расе, потому что это в Ацалья-расе, это совершенная любовь в сердце Мамы Яшоды. Then Madhurya-rasa, five potencies are there. А преданные, находящиеся в Мадхурья-расе, обладают пятью квалификациями. Just I told, what is that? Шантас, ништа, я объяснял. Potency. Шанта, ништа. Ништа. Севабритти. Ништа. Дасас, севабритти, tendency to serve Lord. Шанти, Ашокха, friendship mood, Vatsalya, parental mood. Они обладают настроением служения севабритти. Сакхи, они обладают дружественным настроением. Ар Мадхурья-раса, one potency? Любовью Кришны родительской. А в Мадхурья-расе? My beloved, this mood. Кришна, he is my prana priyatama. Еще одним настроением, что Кришна это мой прана прията, мой возлюбленный. Прия джади ман кари каре бхатсан бедастути хойте мор хари мор ман. Кришна told. When my beloved gopis, they used harsh words for the man, then I am very happy. Кришна говорит, когда мои возлюбленные гопи, они ругают меня или когда гневаются на меня, обижаются, проявляют ман, я очень счастлив. Brahma and others devotas sip, they are reciting many stops to the Veda mantras, but I am not happy that they stops to the Veda mantra. Брама и Шива и другие полубоги, они возносят стути молитвы мне, но я недоволен их молитвами, они не удовлетворяют меня. But when my gopis beloved, they use harsh words, then I'm very happy. Когда мои возлюбленные гопи, они ругают меня резкими словами, я очень счастлив. Gopis, what they are saying? Что говорят гопи? You are stupid. Ты тупой. You are nonsense. Ты негодяй. Rascal. Ты негодяй. Thief. Ты негодяй. Ты вор. Understand? You are also Dauchi. Ты
So in this way, gopis, they use many these types of words. Итак, гопи, они очень резкими словами ругали Кришну. You are the thief of the cloth. You stole the cloth of the gopis. Ты настоящий вор, потому что ты украл наши одежды. This way also. Gopis, they use harsh words to Krishna. Таким образом, гопи, они резкими словами ругали Кришну. So Krishna is very famous in Braj. That is called here, Makkhanchor. И Кришна известен во Враже, как Макханчор, воришка масла. Gopi Vastraharan. Krishna, he stole the cloth of the gopis. Gopi Vastraharan. Это тот, кто своровал одежду гопи. Браже прасиддхам наванита чурам гопанганан чадукула чурам анека жанамари жита папа чурам чурам аграганнам пурусам намами. Чаура Гуруна Стутра. Браже прасиддхам. Krishna is very famous in Braj. That is called Makkhanchor, butter thief. Krishna известен во Враже как воришка масла, Makkhanchor. So saying, Браже прасиддхам наванита чурам гопанганан чадукула чурам. And he also stole the cloth of the gopis. И он своровал одежды гопи. Very naughty boy. Очень непоседливый воришка. Анека жанамар жита папа чурам. One who takes shelter his feet. Then he also steals all his sinful activities from his heart. Тот, кто примет прибежище в лотосе стоп, он также сворует все грехи из его сердца. Understand? Понимаете? If you just shelter to Krishna, hey Govinda, prapanna Govinda, I completely surrender to Govinda, then Govinda will take all our sinful activities. Если вы просто взмолитесь Кришне, скажете, о Говинда, я принадлежу полностью тебе, предаюсь только тебе. Тогда он с легкостью заберет все грехи из сердца. Бхагаван. So this is the truth. Who does not want to surrender to Krishna? Это правда, такой вот Бхагаван. Кто же не хочет предаться Господу? What do you want from Krishna? Что вы хотите от Кришны? Ничего. Хотим предаться. Nothing. Who wants surrender? Surrender. So now coming in this, just I am saying, because this is the potency of the gopis. The Krishna is our beloved this mood. Так я объясняю это настроение гопи, что они обладают особым качеством, он мой возлюбленный. There are no any others kind of their mind. So these types of potency. Нет больше никаких мыслей в уме. So just I coming back in this way, because everything will be understand. According to their potency. Все можно осознать в соответствии со своим потенциалом. Пан Махараджа, что говорят манджари? What manjari are saying? Manjari is gopis are manjari also. Gopis are manjari. Gopi manjari принадлежат к одной потенции. Manjari is deosa, чистая с Кришна. Манджари тоже ругают Кришну, да. Yeah, Rupa Goswami Pad saying. Rupa Goswami Pad пишет. Okay. Еще более возвышенно. So now coming in this way, gopis, they surrounded to Krishna. Итак, гопи окружили Кришну. And that time they also asked to Krishna, first question they said, hey Krishna, where have you come from? И они задали первый вопрос, о Кришна, откуда ты пришел? You come from Mathura? Ты приехал из Матхуры? Удава told yes. Удава ответил, да. Have you associated our beloved Krishna? То есть гопи спрашивают, задают эти вопросы Удаве. Then Удава told. Они говорят, ты видел нашего Кришну? Yes. Кришна? Удава ответил, да. He is Brahma, Parabrahma. Кришна это Парабрахма. Удава always this potency. Krishna, who is Krishna? He is Bhagavan. Supreme Personality of God, Parabrahma Bhagavan. Because Shastra is saying this. Удава обладает вот этим потенциалом. Он думает, что Кришна это Парабрахман, Бхагаван. Он знает, because что Кришна Because I told one day, Удава is the embodiment of the knowledge. Okay? Understand?
Я однажды объяснял, что Удава — это олицетворение всего знания. All the essence of Ved, Upanishad, Puran, that is called Uddhava. Олицетворение всех Вед и Пуран, Упанишад — это Удава. Uddhava, what you are doing, everything is what? Instruction of Shastra, Shastra. Что бы ни делал Удава, это все находит подтверждение в Шастре. Every slogan, everything, Uddhava, thinking, what the Shastra is. He inquired from Shastra, because he has vast of knowledge, Shastra. Перед каждым действием он как бы обращается к Шастрам, то есть сперва пропускается через Шастры, перед тем, как действовать. That time gopis, they told, okay. Тогда гопи сказали, ну ладно. Gopi told, how many types of Brahma? Your friend is Krishna is Brahma. Tell me, how many types of Brahma? Вот твой друг Кришна это Брама. А сколько же таких Брам? Удава told, how many types of Brahma? Brahma is one. Eko Brahma Dityana. Удава не понял вопроса, как это понять, сколько Брам. Удава, Брама всего один. Gopis now, they are taking the test from Удава. Гопи, они начинают тестировать Удаву. Because I told, Krishna sent to Uddhava in the college of the Gopis, Gopi University. Я начал с того, что Кришна отсылает Удаву пройти обучение в университете Гопи. Understand? If you admitted one high class to famous university, then you have to give the test, written test, oral test. То есть как в материальном мире, перед тем, как поступить в университет или какую-то высшую школу, нужно пройти вступительный экзамен. Is that true? Так это? First you give the test, you are qualified or not, just to show your diploma. No. Because our university is very high class university, you are qualified or not. Сперва нужно пройти вступительный экзамен, чтобы показать, обладаешь ли ты нужной квалификацией, потому что some university not taking the all the students. Не все университеты принимают всех подряд. Listen, those students are getting the marks at least 95, 96, 98% percentage. Then university will give the permission to admission in that the college. That's not. Существуют университеты, которые принимают только тех студентов, которые набирают 95, 96 или даже более высокое количество баллов для того, чтобы поступить. You get the marks maybe 50-60, they will kick out. Chalo. Go to the lower university. Собрать 50-60% из 100 это недостаточное количество для некоторых университетов. High class university, best famous university, Moscow University. Если вы хотите поступить в очень престижный университет, например, какой-либо университет Москвы, да, Москва. Who need is what? High class students. Нужны только высококвалифицированные студенты. And marks should be 96-98% marks every subject. Нужно собрать хотя бы минимум 96-98%. And then you will qualify to apply application. Это означает, что вы станете квалифицированным, чтобы подать заявление. Then after application, and their university also take your test. После заявления он начнется как бы вступительный. You properly read or what is called duplicate diploma got. Вы на самом деле обладаете той квалификацией, которую написано у вас в дипломе, или это просто копия какая-нибудь? Your certificate perfect or real certificate, so test. То есть вам устроят следующий экзамен, проверят, действительно ли вы ваш диплом истинный. Admission test. То есть это вступительные экзамены. So now gopis, they are taking a test Uddhava. Итак, гопи, они начали свой экзамен. So first admission, first test is what? Какой первый тест? Gopis asked. Hey Uddhava. О Удава. Where have you come from? Откуда ты пришел? Yeah, I have come from Mathura. Удава сказал, я приехал из Матхуры. Это очень ясно. You associated with our beloved Krishna? А ты общался с нашим возлюбленным Кришной? Then Uddhava told, yes, Krishna is Парабрахма Бхагаван. Удава сказал, да, конечно, Кришна это Парабрахма Бхагаван. Then also tells how many Brahma? Тогда гопи они спросили, а сколько же Брахма? Брахма? How many Brahma is one? Eko Brahma Dityo Nasti. Brahma is one.
И тут Удава засмущался. Как понять, сколько Брахма? Ведь Брахма всего один. Gopis told, you fail, zero marks. Gopis сказали, все, ты прав. Are you fast you go? One is called Brahma, another is called Parabrahma. Ведь сперва мы тебя спросили, сколько Брахма, а мы начали с того, что кто является... А ты ответил, что Кришна это пара Брахма. Это уже не одно и то же. This is very simple. Why are you saying one Brahma? Two Brahma came. One is Brahma, another is called Parabrahma. Parabrahma is sister. Почему ты говоришь, что только один Брахма? Ты сам назвал, что существует не только Брахма, но и пара Брахма, то есть уже два. Then Buddha think, oh my God, is it true? Buddha, one is Brahma, one is Parabrahma. Слушай, действительно, есть Брахма, есть Парабрахма. Шастра saying that. И к Шастре тоже Lord самое. Lord is called Парабрахма Бхагаван. Господа называют Парабрахма и Бхагаван. Бом, Парабом. That everything is Пара. Атма, Параматма. Атма, Параматма. So why is one? Итак, почему только один? Buddha think, oh my God. Удава подумал, боже мой. Окей, Гопи Андетол. Гопи сказали, ну ладно, это... Another thing, according to Расавичар, how many Брахма? Гопи спросили, а сколько Брахм в соответствии с Расавичаром? Then Удава think, oh my God, what is this? Удава вообще не знал себе места найти, что это за вопрос такой вообще? Brahma Yara, Ras Vichar, Brahma Yara, what is this? Brahma, причем тут Ras Vichar? Uddhava did not give any answer. Uddhava вообще не ответил. Searching the Shastra. Он стал копаться в Шастрах. Then he did not find out. И он ничего не нашел. Then Gopi told, Uddhava, you are unqualified person to get admission in our school, college. Тогда Гопи ответили, Удава, ты не обладаешь квалификацией поступить в наш университет. Listen, two Brahmas. We tell Послушай, you. Мы скажем тебе, кто эти два Брахма. One is called Jyotir Brahma. Первый это Jyotir Brahma. Ведас Падим. Ом Jyotir Brahma. Веда крест эти мантры. Ом Брахма. Jyotir Jyoti Sarup. So Brahma is called Jyotir Brahma. Ведас has many mantras. Ом Jyotir Brahma. Веда крест много мантр начинается с Ом Jyotir Brahma. And another Brahma? A Rasa Brahma. А существует еще другой Брахма, раса Брахма. О, май гад. О, боже мой. Это правда на самом деле? Брахма? What is the meaning of Брахма? Какого значения слова Брахма? Bring hati, bring hayati iti Брахма. Who is great, unlimited, unique, infinite. That is called the Брахма. And who makes also unique and infinite. That is called the Брахма. Тот, кто творит, бесконечно творит, и творит только уникальные вещи, тот является Брахма. Understand? Not understand. No. Bring hati, bring hayati iti Брахма. Брахма means you. Who is great? Тот, кто очень велик. And he also makes the great to everyone. И он делает великими других. What is the meaning of guru? Каково значение гуру? Guru makes a disciple. Разве гуру делает учеников? What do you think? Как вы guru. Думаете? Guru my guru? Guru makes guru. Guru never makes the disciple. Guru никогда не делает учеников. Guru делает guru. Teacher makes the teacher. Учитель он как бы учит. You are going to school or college? Вы в школу или в университет ходите? So one day you will become, when you get the degree, then you will become teacher. Означает, что когда вы закончите университет, вы тоже можете преподавать. Understand? That means teacher makes the teacher. Это означает, что учитель, он обучает будущих учителей. One day you were teacher. This is true, that the school. То есть однажды вы были учеником в школе. At same school, after a few years, you become teacher. Но вы можете стать учителем через несколько лет в той же самой you школе. You are reading the school now. То есть вы сейчас поступили в школу. Then when you get that diploma, and again you can be teacher in the school. So before you were teacher, before you were student, now you are teacher. So that means teacher, before you were teacher, he makes you a teacher. Because that teacher also gave diploma to you, become teacher. Итак, сейчас вы, например, учитесь в школе. Когда вы ее закончите, получите аттестат или сертификат. Это означает, что вы получили право стать учителем. Это означает, что ваш учитель обучил вас, сделал учителем на самом деле. Uddhav, every question when Uddhav, when Gopis asked, Uddhav did not give one answer.
Итак, какой бы вопрос впоследствии гопи не задавали, Удава не находил должного ответа. Удава have to give one answer, one mark, two marks. Marks is your bill, bill, rasgulla. Гопи должны были вставить ему оценки, но его оценки были огромными. Удав did not get any one number, one percentage. 0%. Он даже процент не набрал, полный ноль. Admission test failed. Gopi missed. What is his name? Buddha mission completely failed. Вступительный экзамен в университет Гопи полностью провален. Yeah. Удава провалил. Okay. Anyhow, then Gopi they asked, Hey Udhav. Так Гопи спросили. О, Удава. You really to associate with our beloved Krishna, who is called Rasabrahma Bhagavan. Rasabrahma Krishna. На самом ли деле ты общался с нашим возлюбленным Rasabrahma которого зовут Rasabrahma Krishna. So you must give the answer about our question. И если это так, то ты должен ответить на наш вопрос. If you associate with the Rasik Vaishnava, then you can become Rasik. И это означает, что если вы общаетесь с Расика Вишнавом, вы тоже станете Расика Вишнавом. So in the same way, Buddha told us, if really associate our Krishna, which is Rasabrahma Krishna. И так Гопи спрашивает, Удава, ты на самом деле общался с нашим возлюбленным, которого зовут Rasabrahma Krishna? So tell to us. Нет, ответ нам. What is the meaning of love, prem? Ответ нам на вопрос, каково истинное значение любви? How many types of love, prem? И сколько видов любви существует? I told Удава here, he learned all shastra, but he did not learn shastra of prem. Prem shastra he did read. Я упоминал о том, что Удава, он изучил все писания, но не према шастру. Just Удава, he is sitting and watching and listening. He cannot give any answer. Удава просто сидел как вкопанный, слушал, не мог ничего ответить. Give an example. Приведу следующий пример. Once one jackal. Однажды один шакал. He is very cunning and clever. Он очень очаровательный и умный. Yeah. He met friendship with one king. Он под... Bidden king? As like, what is it called? As like, king. Crane. Mm-hmm. И он подружился с цаплей. Mm-hmm. Yeah, understand? Those who are catching the fish. Yes. Бакасу. Yeah, understand. И этот шакал подружился с цаплей. The friendship to each other. Они стали друзьями. Then jackal is thinking, I will cheat my friend. Шакал подумал, я обману своего друга. So for this regard, he called his friends, can please today lunch, midday you can take prasad in my house. И он сказал другу, сказал царю, сегодня ты можешь принять обед в моем доме, у меня дома. Then king came in his house lunch time. И тогда цапля пришла на обед. But the jackal he prepared what is called sweet rice, very what is called liquid sweet rice. И шакал приготовил жидкий сладкий рис. And put in the shallow dish, shallow plate. И положил очень на низкую плоскую тарелку, низкую. And told friends, today we also take this prasad together. И сказал, сегодня мы этот прасад будем принимать вместе. Not two plates, because you are bosom friends. То есть с одной тарелки. So one plate, мы, we take it together. То, что мы близкие друзья, будем принимать с одной тарелки. But jackal very clever with his tongue, very easy also. Eating the all sweet rice. Но шакал он очень умный, языком он быстро слезал весь рис с тарелки. A crane his long beak cannot eat the celery. Yeah? Little bit, maybe 1 million, little bit coming in his beak and eating. А что цапля своим длинным клювом могла захватить? Может, одну-две рисинки попробовала, и все, не успела ничего больше. Jackal is very happy to I cheat myself. О, я как я обманул своего друга. Then Ken did not say anything, understand my friends, he cheated me. Цапля просто промолчала, она догадалась, о, он этот друг меня просто... Then Jackal asked the Ken, friends,
How was my sweet rice? Тогда шакал спросил, ну как тебе понравился мой сладкий рис? I ate so much, my stomach complained. Я так хорошо. How are you feeling? Я полностью сытен. А как ты себя чувствуешь? Cake extremely tall. I'm very happy, friends. Your sweet is very sweet. Ага. Внешне цапля ответила, о, сладкий рис такой вкусный, я полностью удовлетворен. So, please come tomorrow my house. I will feed you something to you. Давай завтра приходи ко мне домой, и я тоже накормлю тебя. Это дадати протигнати. Then Jack will call, yes, why not? You are my friend. Конечно, почему бы нет? Ты же мой друг. So, next day, Cain, he prepared some, what is it called? Rice, sweet rice, something this. И на следующий день Цапля приготовила тоже что-то наподобие сладкого риса. Understand? Maybe soyabol. Может какие-нибудь соя. Соябол, да? Соевые шарики. Okay. And that put in one. Here, what is called? Кунжа, yeah? Narrow. Narrow mouth. One kind of feature. Their mouth is very narrow. И положил весь этот просад в очень узкий, высокий кувшин. And told to the jackal, my friend, yesterday I went to your house. We are taking prasad together. So today you are my friend. Also take prasad together. И сказал, о, вчера я был у тебя дома и принимал такой сладостный просад. Сегодня ты у меня дома, давай Then jackal told, yes, of course. Шакал сказал, ну да, конечно. And then coming in the what is called kunja, kunja understand? As like one pitcher, the mouth is very narrow. И так цапля поставила перед глазами один кувшин, наполненный просадом, но кувшин был очень высокий и с узким горлышком. And Cain also entered his beak in the and eating. And jackal also are sitting, licking outside. Очень легко засунула клюв в этот узкое горлышко, съела весь просад, а шакал сидел и облизывался. When Cain completely ate everything and called, my friend Jackal, how are you? И когда цапля, когда все съела, спросила, о, мой друг, you are satisfied? Как же ты? Ты удовлетворен? Ты Jackal, ты satisfied? Шакал сказал, ну как же я удовлетворен? Так, конечно же нет. Then Cain told tit for tat. И тогда цапля ответила, ну, зуб за зуб. Yesterday I went to your house, you also feed very nicely, now you feed also nicely. Вчера ты меня очень хорошо накормил, сегодня я тебя очень хорошо накормил. Why am I saying this? Почему я это рассказываю? This way. And Gopis asked, hey Krishna, hey Uddhav, if you really meet with our beloved Krishna, which is called as a Brahma, then you give the answer about our question. Гопи спрашивает Удаву, если ты на самом деле встречал нашего возлюбленного Раса Брахму Кришну, тогда ты сможешь ответить. So first question is, what is the meaning of love, praying? What is the definition of love? Итак, первый вопрос, который задали Гопи, каково определение любви? How many types of love? Сколько видов любви существует? Удава did not give any answer. Удава просто промолчал. Just sitting. And thinking, what would be the answer? Он сидел и раздумывал, что же ответить. Because Uddhava did not learn the Prema Shastra. Потому что Удава не изучил Prema Shastra. That time Gopi told Uddhava, listen, there are two kinds of love. Тогда Гопи сказали, Удава, послушай, есть два вида любви. One is called with cause, another is called without cause. Первый вид любви, в нем есть причина, а второй вид любви нет, нету причины. This is true. How many types of love? Это или нет? Сколько на самом деле видов? Hetu prem, another hetu prem. With cause love, or another is called causeless love. Hetu prema и ahetu prema. То есть любовь с причиной и беспричинная любовь. Try to understand. Понимаете? Попытайтесь. There are two kinds of love. Что есть два вида любви? Hetu prem, another is called ahetu prema. Hetu prema и ahetu prema. In this material world, what we are looking all kinds of love with cause. В этом материальном мире все виды любви имеют причину. When cause finish, then our love finish. Когда этой причины
Когда этой причины не существует, любовь пропадает. You love to whom? You can tell. You love anyone. When the cause finish, then love finish. Кого бы вы ни любили, на самом деле там есть причина. И как только причина будет устранена, любовь проходит. There are thousand examples in this material world. Есть тысячи примеров в этом материальном мире. If you don't listen, look in this material world. All kinds of love with cause. Гопи сказали, о Удава, оглянись, в материальном мире вся любовь имеет причину. If you go to the market, buy some sugar. Если отправились на базар, на рынок купить сахар. According to paying capacity, that business will give that sugar, not less, not more. Вы можете купить только столько сахара, сколько денег у вас есть. Он не даст вам ни больше, ни меньше. How many kilos? One sugar? Okay, 1 kilo sugar, how many? 40 rubles. 40 rubles. 40 рублей стоит килограмм сахара. So if you pay the 40 rubles, then you give 1 kilo, not more. Если вы заплатите торговцу 40 рублей, он отдаст ровно килограмм сахара, не больше и не меньше. Not less, not more. Не больше и не меньше. Потому что это бизнес, торговля. Buy one, get one, free one. Сколько дал, столько и получил. Buy one, get one, free one. Покупаешь один, дают один. This is called business world. Это мир торговли. If you buy one, then they will give free one. Если что-то покупаете. So that means how many you will get? Подарок. Второй подарок. То есть вы можете два получить. They are written in. Buy one, get one, free one. То есть часто на рекламе пишут, купи один, заплати за один, мы дадим тебе один, и второй получишь бесплатно. Is it true or wrong? Yes. Так это или нет? What do you think? Как вы думаете? No. Нет, конечно. That is the business world. Это мир торговли. How possible they will free to you? Разве можно, чтобы они вам бесплатно что-то дали? You tell, I will not, you have written the get, buy one, get one, free one. Then I will not buy. Free one give me. Если вы видите такую надпись, что купи один, заплати за один, получишь один и один еще бесплатно при датах, то вы скажете, я лучше не буду покупать, лучше просто дай один бесплатно. You buy one, you pay one, but I will give two. Actually, they are taking double money from you, you are taking free, no free. Если они пишут на вывеске, что один бесплатно в придаток, то вы можете сказать, да просто дай мне один, это бесплатно, да и все. If they give free, they are просто покупая один, платите за два сразу. But the business, what is going there? Writing there. Writing here? Потому что это мир бизнеса, это реклама. America everywhere, Europe everywhere. Как притянуть клиента. Buy one, get one, free one. Заплати за один, получишь этот один и один в придаток. Бесплатно. Understand? На самом деле вы за этот один платите, как за два. 10 rupees? Then okay, I am giving 2 bananas to you. You pay 1 banana 10 rupees, I am giving 2. So the 1 banana I am giving 3. Actually, this is not true. They also took the money from 2 bananas, not give 3. Если, например, вы за 10 рупий хотите купить бананы, кто там говорит, ну я тогда тебе 2 продам. То есть я продам тебе 1 банан и 1 дам бесплатно. На самом деле он обманывает. Вы за 10 рупий уже второй банан тоже оплатили. If you tell, are you free one to give me, not to buy one. Если кто там говорит, один в придаток бесплатно, то вы можете сказать, просто дай мне этот бесплатно банан, и все. В чем тогда проблема? Но на самом деле они ждут, пока вы заплатите за этот один. Actually, they have two bananas, 10 rupees, but they are saying, you are paying one banana. Actually, I'm paying how many? Two bananas. And they are what they are saying. На самом деле это обманчивая реклама. Они говорят, заплати, и я дам тебе два банана. На самом деле вы платите. So now coming in this way. Сразу за два. In this material, all kinds of prem with cause. Итак, все виды материальной любви в этом мире имеют причину. When cause finish, then our love finish. И когда заканчивают, когда эта причина устранена, тогда и любовь проходит. Гопи сказали. The birds, they love the forest. Птицы они любят лес. And build very nice nest. Строят хорошие гнезда. Making very nice sound, chirping. Они очень прекрасно чирикают.
Because that forest full of green leaves, flowers, fruits. Потому что этот лес он цветет прекрасными листьями, цветами, right? И плодами. Or if there the forest no leaves, no fruits, then they leave that place. А если в этом лесу нет листьев и плодов, они тотчас его покинут. Yeah? Now all everywhere trees are alive, then eh? Now flowers coming, fruits coming, leaves. Then birds they are build the nest. Так, but when our snow season, everybody is called, and rain and then they also are in there. Итак, сейчас время, когда цветут листья на деревьях, птицы слетаются и начинают видеть гнезда. Но зимой, когда все покрыто снегом, они улетают. Adhita Vidyam, students, they used to go to the school, learning from the teachers. Дети в школе обучаются у учителей, студенты, у профессоров. But when they get the diploma degree, then they forget the school, college and the profession. Но когда они заканчивают школу, университет, они забывают о своих преподавателях. Look, now you are going, love and affection, with your teacher, with your professor, school, university, my school, so much mamata coming. But when you get the degree, then finish. Итак, сейчас вы ходите в школу или в университет, then учаетесь на какие прекрасные там студенты, мои друзья, какие прекрасные преподаватели. This is the best example. When you are in school, получаете диплом, вы тотчас забываете о них. Or when you get that diploma, один из наилучших примеров любви с причиной. After 3-4 years getting that diploma, you forget that school, that college, that university, that professor, everything. Пройдет 3-4 года и вы забудете школу, университет, всех профессоров. Why I love my school, college, university? Because for my own interest, I will get the diploma. When I got diploma, then finish. Почему я люблю университет, учебу и преподавателей? Потому что у меня причина, я однажды получу диплом. So Gopis, in this way, they gave many examples in this material world. All kinds of love in this material world. With cause. When cause finished, then love finished. Итак, гопи привели такие примеры, что когда любовь, причина любви в материальном мире проходит, любовь тоже проходит. Okay. But gopi, they asked, hey, Uddhav, tell to us. Но гопи спросили, о, what is the relationship with our Krishna? Какие же у нас взаимоотношения с Кришной? Only our relationship with praying. У нас только взаимоотношения на уровне любви. From our childhood, we love to Krishna. С самого детства мы любим Кришну. And we never asked anything from Krishna. И мы никогда ничего у него не просили. And our love with Krishna, that is called perfect, that is called Ahitaprem, causeless love. Наша любовь к Кришне совершенна, потому что в ней нет причины. In this material world, why can husband relationship? В этом материальном мире отношения мужа и жены. What they want to each other. Что они на самом деле хотят друг от друга. Yeah? If you're a householder, married, what do you want from your husband or from your wife? Если вы семейный человек, что же вы хотите от своей жены или своего мужа? You ask your friend, the answer automatically will come. Можете спросить сами себя или друзей, и вопрос естественным образом, ответ естественным образом придет. What do you want? Чего from your husband? Or husband will be asked, what does he want from his wife? Или спросите мужчины, чего он желает от своей жены. What do you want? Чего вы хотите? Stay together. Быть вместе. With love and affection. Чтобы была любовь. Then husband and wife thinking, we'll stay together, love and affection. Они думают, мы будем вместе, будет процветать любовь. They do that. But what is that things? What do you want? А что на самом деле вы хотите? What they both want to each other. Чего они хотят друг от друга? Each one is thinking how to help to each other. Physically, mentally, or worldly, anything. How to help to each other. Как помочь друг другу? Они хотят помочь как-то физически, умственно, эмоционально. This is the household life. Wife and husband life means this. Just like this. Это смысл греха старшего, смысл семейной жизни. This is true. Так это или нет?
Okay, you have to take care of me, I will take care of you. Да, это правда, вы должны заботиться обо Compromise. Мне. Ты должен заботиться обо мне, я буду заботиться о тебе. Yeah? То есть такой компромисс. Whatever I need, you will give. Whatever need, I will give to you. То есть ты должен дать мне то, в чем я нуждаюсь, а я дам тебе то, This в чем ты This is the нуждаешься. Household life. Такова семейная жизнь. Грихаст ашрам. Yeah? I have need cloth. Если мне нужна одежда. Wife told husband, I have need one cloth. Жена может сказать мужу, я нуждаюсь okay. в одежде. Когда муж должен обеспечить эту одежду. I give to you. А если мужу нужно yeah? питаться, то жена обязательно There готовит ему. To nourishment the wife. То есть муж тот, кто yeah? поддерживает, питает семью, жену. Палати траяти ти прати. Protect and nourishment his wife. That's called pati, husband. Пати это тот, кто защищает и питает жену. Yeah? Do you understand? Вы понимаете? What is the meaning of pati, my husband? What is the meaning of pati, husband? This is the. Какой смысл? Палати траяти. Пати. Protect and nourishment. Пати это. That means I tell you one who that person one who nourishment his wife and protect. That is called pati. Пати это тот, кто защищает свою жену и поддерживает ее. Yeah? Not only the sense gratification. You must also To take care of your wife, whatever he has need. Не только чувственное удовольствие, но обеспечивает тем, в чем она нуждается. Yeah? Need his food, cloth, medicine. Одежда, пища, whatever need, лекарства. You have to take care to her. Все необходимости, которые у нее возникают, huh? нужно обеспечить. That is called the pati. So вот far you married and staying together. Вот такого мужчину можно назвать пати. Поэтому мы женимся или выходим замуж. Yeah? So that is called the social plane. Yeah? So you understand? The relation between wife and husband. That is called social plane. Это свакия према, то есть отношения, yeah? любовные отношения между In this material world, that is social plane. The relation between wife and husband. Socia prema. Свакия према это распространена в материальном мире. Отношения между мужем и женой. What will do, I will do. I will follow to you. Что бы ты ни делал, я буду следовать yeah? за тобой. It's like Рамачандра and Сита. Как Рамачандра и Сита. Yeah? Perfect example of wife and husband, Ramachandra and Sita. Совершенный пример семейной жизни, Рамачандра и Сита. Yeah? Рамачандра, when he proceed to forest, exile, Sita Devi, she told, I have to go with you. Рамачандра, когда был изгнан в лес, Сита Деви сказал, я пойду с тобой, я последую за тобой. Рамачандра told me, no, Sita, don't go to the forest. Рамачандра сказал, Сита, ты не должна отправляться со мной. Then Sita told, why not? I'm your half body, your dhangi. Сита сказала, почему нет? Я ведь половина. Where you will go, I have to go with you. Куда бы ты ни пошел, я тоже должна быть с тобой. Yeah? So Sita Devi, she also proceeded to Lord Ramachandra in the forest exile. Поэтому Сита Деви последовала за Господом yeah? Рамачандрой в ссылку в лес. That's Rama Sita, always staying together. Рама Сита не постоянно вместе. Example of perfect example of wife and husband that has to life has to life. Это совершенный пример грихастха ашрама, семейной жизни. You are suffering or enjoying anything, I will always with you. Страдаешь ли ты или какое-то счастье испытываешь, okay. я всегда с тобой. Рамачандра told Sita, don't go with me in the forest. Рамачандра предупредил Ситу, ты не должна не отправляйся со мной в лес. I am male person, can walk everywhere. Я мужчина, я могу выжить. You are really how possible for you walk with me in the forest? Но ты ведь женщина, как ты последуешь за мной в суровый лес? But Sita Devi told no, I have to go. Но Сита Деви сказала нет, я должна последовать. Whatever you suffering and enjoying, I also will be share with you. Будешь ли ты наслаждаться, испытывать какое-то счастье или будешь страдать, я буду все. Because this is our household life, just means this. Потому что это смысл семейной жизни. Yeah? Stay together. Быть вместе. Yeah? That is called household life, that is grahastha jivan. Это называется семейной жизнью, делиться всем. So one kind of love, that is called satya prem, satya love. Итак, один из видов любви yeah? это свакия према. This is the perfect example in this material world. Это совершенный пример в материальном мире. Or another love, that is called parikya lover and beloved. Вид любви это паракия, према, это взаимоотношения любимого и возлюбленного.
But that lover and beloved, that prem in this material world, that is all sinful activities. В материальном мире это считается, это греховная деятельность. Шастры запрещают такую любовь. That is called bhavichara. That is not shastra not allowed. Шастры запрещают такие взаимоотношения. But in transcendental world, Golok Vrindavan. Но в трансцендентном мире на Голоке Вриндаван. Only Krishna and Gopis. This relationship is there. Между Кришной и Гопи только такие взаимоотношения. So Gopis told these types of all praying. That is called lover and beloved. That is called Parakita Bhav praying. Итак, Гопи рассказали о Паракия Бхаве, о любви возлюбленного. But that prayer is what? Hidden away. И эта любовь, она скрыта. And without marriage? Потому что их не супружеские взаимоотношения. And with that deep attachment meeting together, that is called the Parakita Bhav. У них очень глубокая привязанность, они желают сильно встретиться друг с другом, скрытым образом от всех. This love, like a divine love, not in this material world. Трансцендентная божественная любовь, но это не in this материальном мире. No, lover, beloved, love. В материальном мире нет примера любви, любимого и возлюбленного. For this regard, only this love appropriate towards the gopis. And Krishna. Поэтому эти взаимоотношения присущи только Гопи и Кришне. Паракьетта Бхава идея. Only Gopi and Krishna. Паракьетта Бхава. Только между Гопи и Кришной. Because Gopi they spontaneous love and affection with Krishna from their childhood. Потому что Гопи они спонтанно любят Кришну с самого своего раннего детства. Just with the Jogmaya they marriage ceremony with others Gop. That the Jogmaya in this. Actually they did not marry with any Gop in Braj. Это только Йога Майя устраивает, как будто бы Гопи Вавраджи выходят замуж за других пастухов. На самом деле они не являются замужем. Because Krishna, he wants really the Parakyatta Bhav. Просто таково желание Кришны вкусить Паракья Бхаву. So Jogmaya arranged Gopi's marriage ceremony with another Gop. Поэтому Йога Майя устраивает свадьбу Гопи с другими пастухами. So now coming in this Gopi, they are our love and affection with Krishna, that is causeless. Why to pray? Итак, Гопи сказали, наша любовь к Кришне не имеет причины. Ахету. We never asked for anything from Krishna. И мы никогда не просили Кришну ни о чем. We have no any kinds of desires from Krishna. У нас нет никаких желаний получить что-либо от него. And before I told, in this material world, Sakyatva Bhav, the relation between wife and husband, many kinds of desires to each other. Я говорил о том, что пример материального мира, супружеских взаимоотношений, там есть много желаний друг от друга получить. But gopis, they never ask anything from Krishna. Но гопи, они никогда ничего не просят у Кришны. Never they ask, give one cloth, никогда food. Не просят, дай мне какую-то одежду или пищу. Nothing. Разве они спрашивают это? They only their aim and object, then how they give their love and give the pleasure to Krishna. У них единственное желание, как сделать Кришну счастливым. Прямо утканта мани Кришна, incontinable loving thirst in their heart. Прямо утканта мани, неописуемая жажда удовлетворить Кришну. Incontinable loving thirst in their heart. На санскрите это, в переводе санскрита означает непостижимая жажда удовлетворить Кришну. Прямо мани утканта. Никакие либо другие. Прямо мани утканта, incontinable loving thirst in their heart. Прямо мани утканта. Утканта означает непознаваемая, неосознаваемая жажда любви удовлетворить Кришну. Прямо утканта. Что это такое? Loving thrust in their heart. Only the day and night think how to meet with Krishna. Необъяснимая любовная жажда, как удовлетворить Кришну. There are nothing other things in their heart. И больше how ничего to serve to Krishna, how to give pleasure to Krishna. Как ему служить, как удовлетворить его? All their 24 hours in their mind, this thing. 24 часа в сутки только одна мысль. Как бы Кришна был счастлив, как его удовлетворить? Каясава манасава вача. With their body, mind, speech, only thinking. How Krishna will be happy? Постоянно телом, умом, речью они думают о Кришне. Как сделать его счастливым? That's called Premamani Krishna in their heart. Према май Кришна, то есть необъяснимая жажда, любовная жажда. Да? Ну да.
Кроме этого в сердце ничего нет. They never ask for Krishna, give one cloth. Они никогда не просят Кришну, дай нам одежду. Wife asks the husband. Жена, она просит мужа. Give one cloth. Дай мне одежду, обеспечь мне, купи мне новый наряд. Give some ornaments for me. Или купи мне украшения. Because I'm your wife. Потому что я твоя жена. You are earning lot of wealth of money. Why not? Ты зарабатываешь большие деньги. Почему ты не можешь что-нибудь мне купить? This is the nature of this nature. Это природа материального мира. And you are my husband. Ты мой муж. So give one cloth. Поэтому ornaments. Какой-нибудь nice одежду. Food. Nice bed. Хорошую, nice TV. Пищу, nice computer. Хорошую, nice кровать, телевизор, internet. Компьютер. Проведи быстро. This is called the desire, chahat. Это разные виды желаний. Nice son, nice daughter. Nice хороший house. Сын, хороший дочь, хороший nice дом, car. Чтобы была хорошая машина. Husband, this car is old car, sorry. О, муж, послушай, эта машина уже состарилась, продай-ка ее. Next month, when we get the salary, 50% salary, buy the very nice, expensive car. Husband told, okay. В следующем месяце, когда получишь зарплату, половину ее отложи, чтобы чтобы ты мог купить новую машину. Уже ничего не остается, как согласиться. This month I'm doing. Да, жена, не волнуйся, я... Дорогая, не волнуйся, я в этом месяце куплю новую машину. Every month, my salary will go to the bank for the car. Каждый месяц я буду откладывать свою зарплату на новую машину. Look in this material world, if you are rich person or do these things, very easy to fulfill the desires of your wife. Если в этом материальном мире все так происходит, если вы богатый человек, очень легко вы можете исполнить любое желание жены. Wives wants, you fulfill all the desires of your wife. Why not? Жена чего-то захотела, вы можете очень легко исполнить, удовлетворить это желание. This car is not good car. Эта машина не очень. Not expensive car. Недорогая. I'm saying automatic car need. Automatic gear car. Автоматический коробка передач. No need to also change. Зачем менять? Automatically gear change. Передачу постоянно. Давай купим машину с автоматической коробкой передач. Automatic satellite. Which road will go first? Чтобы купить сразу GPS с автоматическим указателем дороги, куда ехать. Все, что в этом мире автоматизировано. Not good. Husband, put the one door, automatic door. Это дверь, плохая дверь. Купи там новую дверь, Now чтобы она автоматически открывалась. Все в этом мире автоматизируется сейчас. Door, зачем ее открывать? Automatic open. Door, дверь автоматически закрылась. What wife says, husband, feel free to have desire. Чтобы жена не попросила, муж исполняет. Because I'm just thinking this thing. But Krishna, gopis, but gopi, they never ask anything from Krishna. Но гопи, они никогда ничего не просят у Кришны, ни одежду. No food, nothing. But gopis, they spontaneous feed different delicious food for Krishna. Но гопи, они естественным образом они покупают все самое наилучшее. Every day they cook different kinds of delicious food and bringing to Krishna and Krishna. Каждый день они готовят изысканные блюда и предлагают Кришне, и Кришна принимает это. Как Шримати Радика, she cooked for Krishna different kinds of delicious. Как готовит Радика? Амрит, нектар. Она готовит множество разных блюд, подобным амрите, нектару. What Srimati Radhika she is cooking? That is called sweet nectar, because she got benediction from Durvasa. Что бы ни готовила Шримати Радхика, все ее блюда обладают особым вкусом, являются нектаром, потому что она получила благословение от Дурваса Риши. When Srimati Radhika only four years old. Когда Шримати Радхике было 3 или 4 года, once Durvasa Riши came in Varshana. Однажды Дурваса Риши пришел на Варшану, Вишвахану Махараджу, в дом к Вишвахану Махараджу. Дурваса Риши, you know, he is very angry Махарадж. Дурваса Риши это очень такой гневный Махарадж, злой Махарадж. Then Вишвахану Махарадж told Дурваса Риши, how can I serve you? Тогда Вишвахану Махарадж сказал, о Махарадж, как я могу послужить вам? Then Дурваса Риши, you don't serve to me. Тогда Дурваса Риши сказал, ты мне не служи. Your baby Radha serves me. Твоя дочка Радха будет служить. Дурваса подумал, боже мой ребенок, она очень маленькая. Legs, hands, as like butter, very soft.
У нее руки, ноги подобно маслу, очень мягкие, очень мягкие. Как она может служить тебе? Как Durvasa Rishi told Vrishabhanu, your baby, this baby. Durvasa Rishi сказал Vrishabhanu, твоя маленькая дочь будет служить мне, она будет массажировать мои стопы. Durvasa Rishi. Так сказал Durvasa Rishi. Vrishabhanu Maharaj afraid if I tell no, then maybe will bring cars and my baby will die. Шабану Махарадж перепугался, боже мой, что делать, если then я Шабану Махарадж told, то, okay. Может быть, Дурваса проклянет меня, и ребенок погибнет. Шабану Махарадж сказал, ну ладно, что такое массаж? Она быстро помассажирует стопы Садху и все. Yeah. Мать Радика своими маленькими нежными пальчиками стала массажировать Садху. Дурваса Риши лежал. Маха-йоги. Маха-йоги. Then after told Vrishabhanu Maharaj cook for me very nice preparation. Тогда он сказал, Шабану Махарадж, приготовь ко мне хорошие блюда. Then Vrishabhanu he told his wife Kritika Sundari. Шабану Махарадж сказал своей жене Kritika Sundari. Дурваса приказал приготовить много хороших блюд. Then Дурваса говорил, no. Дурваса сказал, Критика не должна готовить для меня. Who will cook? Кто будет готовить? This baby. Вот этот ребенок будет готовить. Ну послушай, ей всего 3-4 года, как она не умеет еще готовить. Our body is like butter. Все ее тело подобно маслу. How possible she cook in the kitchen? Как она будет, что она будет делать на кухне? But Дурваса Риши told no. Дурваса Риши сказал, Шримати Радика, your baby. She should cook for me, otherwise I will not eat. Твой ребенок будет готовить для меня, иначе я не буду ничего есть. Okay. Anyhow, then Vrishabhanu Maharaj told Radhe. Так иначе Vrishabhanu Maharaj сказал, о Радхе. Cook for Sadhu. Ты могла бы что-нибудь приготовить для Sadhu? Yeah. Then Srimati Radhika, she start to cooking. Дальше Srimati Radhika начала готовить. Durvasa told, you cook and simultaneously you also feed to me. Durvasa сказал, ты готовь, и как только и одновременно корми меня. So Srimati Radhika is making the puri. Srimati Radhika она стала готовить пури. Вчера вот преданные делали пури. And Durvasa Rishi start to eat. Durvasa Rishi стал есть. Durvasa Rishi Mahayogi. Durvasa Rishi там Mahayogi, я говорю. One puri is coming, then just drop in plate and eat. And say, give more. Только один пури, Srimati Radhika положил на тарелку, он тотчас съел его, говорит, а ну-ка давай следующий. Durvasa Rishi is very angry Maharaj. He cannot tolerate anything. Очень злой Махарадж. No compassion, no patience. Никакого сострадания, никакого терпения у него нет. Are you need 1 minute, 2 minutes to fry the puri? Хотя бы минуту или две нужно обжарить пури. Durvasa сказал, эй, Раде, где пури? Где пури? Then Srimati Radhika. Srimati Radhika очень быстро, раз, два, then one second, his plate completely. Durvasa Rishi за секунду съел и вновь его тарелка опустила. Okay, Srimati Radhika thinking, okay, Durvasa. Srimati Radhika подумал, Durvasa. You know many, you manifest your many also mystic power. Ты проявляешь тут передо мной свои мистические силы. Are all mystic power is manifested from my toenails? На самом деле все мистические силы проявлены из кончиков моих пальцев. Ананда Коти Вишну Лука Намра Падма Джарчите Химаджа Пурума Билинчада Барапра Апара Сидди Риддхи. All Сидди Риддхи mystic power coming from her. Toenails from Сидди Риддхи исходят из лотосных пальцев. Durvasa, пальчиков, you are showing your mystic power to me. Durvasa Rishi, это ты показываешь свою мистическую силу передо мной. Then Srimati Radhika says, she manifests her mystic power. Тогда Srimati Radhika проявила свою мистическую силу. She told Durvasa, listen. Durvasa послушает. If you not eat my all my puri and prasad, then you lose your all your tapasya. Она сказала, Дурваса, если ты не съешь все мои пури, все мои остальные блюда, тогда потеряешь все результаты своих аскез. Дурваса говорил, I am yogi, I can everything. Дурваса подумал, ну ладно, я же йоги. Srimati Radhika very quickly. Every time 1000 puri is coming. Дурваса cannot eat. 1000 пури приготовила.
Дурваса не ситуация поглощает. Потому что такова сила, что мы отирали. Дурваса одновременно... completely hard fail. Букет эти пури, никак не можешь поспеть за Шримати Радика. All the mystic are coming from two names. Он полностью все провалил, потому что такая... Then Дурваса is told, Radhe, now you're ready for now. Дурваса еще говорил, Радхе. Радхе! Шамам тебе, Радхе, остановись, не могу больше. Поспеть за тобой. Then Дурваса is told, hey Radhe, I'm giving blessing to you. О, Радика, я даю тебе благословение. In the meantime, Вишнувану Махарадж came. Как раз когда пришел Шабану Махарадж. Then Simati Radhika, see? Hide her mystic power. Head like small baby. Шимати Радика making the puri. Укрыла, как бы спрятала все свои мистические силы и вновь приняла облик как маленькой, такой неповоротный. Then Дурваса Риши told, hey, Вишнувану Махарадж. I am giving blessing to your baby. Я благословляю твоего ребенка, Радху. She is very sweet. She fed all and fed to me. My stomach completely hurt. Full and I'm completely satisfied. Она очень добрая и сладостная. Она накормила меня до отвала. Вишнувану Махарадж very humble told, hey, Рисива, if you please with my daughter, you give some blessing. Вишнувану Махарадж сказал, если ты доволен моей дочкой, дай какое-нибудь благословение. Then Дурваса Риши told, your daughter, what she will cook, that will become nectar amrit. Дурваса Риши сказал, что бы ни приготовила твоя дочь Радха, все это будет подобно амрите, нектару. One who eats her prasad from her hand, everything, and he will be long lived. А тот, кто будет кушать ее приготовление, тот обретет долгую жизнь. For this regard, actual Simati Radhika every day used to go Rajavato Nandagam cooking for Krishna. Поэтому Шримати Радика каждый день шла из Явата в Нандагам, готовить для Why Кришны. Why Shrimati Radhika used to go? Почему Шримати Радика шла готовить для Кришны? From the house of Jyotila Kutila to Nandagam? Она покидала дом Jyotila Kutila и шла в Нандагам. Именно по этой причине, чтобы приготовить прасад для Кришны. So now coming in this high sankirti is coming back. Итак, возвращаемся. Shrimati Radhika, gopis, they never asked Krishna any clothes, any food, nothing. То что Шримати Радика и другие гопи никогда ни о чем не просят Кришну. But ни Krishna одежду, ни пищу, ничего. Stole gopi's cloth. А что сделал Кришна? This он is их одежду. Evidence in our Shastra. Этому свидетельствует наша Шастра. Krishna did not give one cloth to gopis, but he stole. Кришна не то что не дал им одежду, so он своровал их одежду. Валовинда, Ванвихарина. Jai Jai Shri Radhe. So Gopi they asked Krishna a Uddhav. Так Гопи спросили Удаву. Our love that is called the causeless. Наша любовь беспричинна, ахету. And ахету прем, that causes прем will never be destroyed. И эту ахету прем, беспричинную любовь невозможно разрушить. With cause прем, ахету прем will be destroyed. And ахету прем is Then cause finish. Любовь, в которой есть причина, она рано или поздно пройдет. Then in this material, all kinds of prem love with cause. When cause finish, then love finish. В этом материальном мире все виды любви имеют причину. Когда yeah. эта причина устраняется, тогда любовь проходит. How much, how long you love your wife and husband? Как долго вы будете любить мужа и жену? When you stay in this body? Пока будете находиться в этом теле. Then love your husband and wife. До того будете любить мужа и жену. Yes. Embracing kissing. Будете обнимать, целовать. And when you die? А когда покинете тело? Who will embrace to him or him? Кто будет обнимать, целовать того, кто останется еще? But your wife. Ваша жена. Embrace to her, kissing to her. Обними ее, поцелуй. Yeah. After 2 days. Bad smell coming. Where is my wife? When this body finished, then our love finished.
Когда мы покидаем тело, наша любовь прерывается. Yeah? She's saying seven birth, I'll be wife or husband to him or her. Тут преданные обсуждали вопрос, что когда проводят вива ягью, семь жизней, они вновь рождаются как муж и жена. Возможно и невозможно одновременно. Only seven Parvati. Только Шива и Парвати, только у них такие взаимоотношения. In this material past. В материальном мире это невозможно. How possible you will be the wife, his or husband, seven birth? Разве возможно, как это возможно, чтобы вы были мужем и женой? Body changes, then body, everything will be changed. Семь жизней подряд. Вы сменили тело, получили новое тело. And who will die faster, last, after, who knows? Кто умрет первым, а кто после уйдет, кто там знает? Who knows? In this material, who will die, when will die? Если кто-то знает, когда он умрет. So how possible we are staying in seven birth, one birth live together? That is enough. Хотя бы одну жизнь прожить вместе, этого уже достаточно. Что уже говорить о семи? This is our body is temporary. Потому что время, оно, тело, оно временно. We are living together. Tomorrow we are here. Мы живем вместе, но завтра уже можем и не жить вместе. This is true. This is siddhanta. Такова сиддханта, это правда. This body today here, tomorrow will be here or not, who knows? Это тело, мы сейчас находимся здесь, кто из нас будет завтра здесь, мы не знаем, а через 100 лет что будет? How possible seven birth will stay together? Каким же образом мы будем 7 жизней подряд вместе? This is your thing, oh, Shastra saying, this is smarta vichar, smarta brahma. Преданные говорят, Shastra так говорят. Just to encouragement to you. Они как бы вдохновляют. The wife and husband staying together in seven births. Что вы влюбились, о, именно эта девушка и so seven мужчина. Birth, next birth, wife and husband, again marriage and seven times also circumulated. So seven, everybody. Если вы в следующей жизни вновь встретитесь, то что, вы поженитесь и опять в следующие семь жизней? Вы будете вместе. Это до без конца, тогда вы будете вместе, бесконечно. There are no guarantee also next month you will get human body or not. Or your husband or wife will get body or husband and human body or not. Нет никакой гарантии даже, что вы в следующей жизни человеческое тело получите. Что же говорить о том, что вы будете мужем и женой вновь? Understand? Понимаете? Понять эту философию. Misconception will be solved. Все ваши ложные концепции будут разрушены. This is true. 100%. Это правда, 100%. This birth? Okay. Это рождение, да, нет проблем. Муж и жена. I believe this part. Now, сейчас все нормально. Now one part you can stay together, wife and husband. Муж и жена могут в этом, в этой жизни быть вместе, нет проблем. That is true. Это правильно политическая культура. So now coming in this way. Итак. Gopi they asked Uddhava, tell us. Гопи спросили Удава, дорогой, ответь нам. We never asked for Krishna anything. Мы никогда у Кришны ничего our не love, that is called causeless prayer. Наша любовь без причины. And love is our only one object, not other thing. Not second things are in our heart. No any kinds of desire. Нашей любви только один объект, больше никаких других желаний. Love this is how to always fulfill the desires to Krishna. How Krishna will be happy? Как всегда исполнить желание Кришны, чтобы он всегда был счастлив. That your anna abhilashita sunnam gyana karma dhyanabhita anukilena krishna anusulana bhaktiruttama. This is the highest definition the love prema of the gopis. This is only highest stage and applied to the gopis, not others. Anya abhilashita shunyam. В этой шлоке повествуется наивысшая према, наивысшая любовь, которая живет только в сердцах гопи. This is true. The exclusive pleasure how to Krishna. Вся деятельность направлена исключительно на счастье Кришны. This is nothing. Not other things. Gopi, they have no any kinds of desires. How to fulfill to Krishna? Потому что в сердце гопи нет никаких других посторонних желаний, кроме желания удовлетворить и сделать счастливым Кришну. So in this way, Gopi, they ask many questions. Hey, Uddhav, how your prema has broken now? Поэтому гопи спросили о Удаве, почему же твоя... Why Krishna left us? Почему Кришна бросил нас? Почему его любовь прерывалась? Матхура. Теперь он в Матхуру уехал. Because another things. You stay in where? Еще другая вещь. Где, you вы, give more love to? Где вы живете? Или где everybody вы wants остаетесь? Только там, где есть больше любви. All you are searching. Where you get the love.
Где получить любовь? Где же любовь? Then we'll give you more and more love. Кто даст больше любви? I want to stay. Я останусь только там, кто даст мне больше любви. Who'll give me more love? А кто же даст мне больше любви? But who can give love, more love to Krishna than us? А кто же может дать больше любви, добиться его лучше, чем мы? Yeah? This is true. Это правда. No one can give highest love to Krishna. Only gopis they can give the highest love to Krishna. Никто не может дать Кришне наивысшую любовь, кроме Гопи. So now question is способны на это. So now question is why Krishna is staying in Mathura? Тогда возникает вопрос, а почему же Кришна все еще остается в Матхуре? The ladies of Mathura, Mathura Mani, they cannot give highest love to Krishna. Девушки Матхуры, Матхура Рамани, они не могут совершенным образом удовлетворить Кришну. Yeah? Why Krishna is living in there? Почему тогда он там живет? Many times Krishna told this same word to us. Много раз Кришна говорил то же самое нам. Но парень нирбадан сундин саду пор шашаду крито вибадху сабиво. Джама грас синкра бинг сон бист пратиджату садна. This word Krishna told. Here gopis, if I serve your lotus feet at the age of Brahma, and I never repay your divine love. Этими словами Кришна говорит дальше. Дорогие гопи, если бы я вам служил вашим лотосным стопам в течение всей жизни Брамы, я бы не смог отплатить вам за вашу любовь. I completely indebted of your divine love. Я в неоплатном долгу перед вашей божественной любовью. Но парехам нирвадам сомджун сасаду критта вибудхаю сабиго. Джама дурджана кришинкала самвисча патиджату садхуна. This Lord Krishna uttered himself. Это что произнес сам Кришна и сказал Шримати Радике. And now Krishna is staying in here. Сейчас где он находится? В Матхуре. And give up us. Бросил нас. Why? Почему он так поступил? What kind of love he is getting from Mathura or ladies of Mathura they giving to Krishna? Какую же любовь он получает от девушек Матхуры? We believe they cannot give that love. What can we give? Мы верим только в то, что никто не может дать ему ту любовь, которую мы можем ему дать. Prem, there are many stages. Sneha, maha, pranay, raga, nuraga, bhava, maha, bhava, puruda, udiruda, moha, then madanakha, maha, bhava. У любви много разных этапов. Гурудев процитировал. Наименовал. Gopi's prem is the highest prem, that is madanakha, maha, bhava, which remains in the heart of Srimati Radha. Гопи обладает самой наивысшей премой, Маданаки Махабавы, который живет в сердце Шримати Радхики. And with that prem she can control to Krishna. No one control to Krishna. И с помощью своей премы она может управлять, повелевать своим Кришной. So why Krishna is staying in Mathura? Почему же тогда Кришна уехал в Матхуру? Why your love has broken? Почему он разбил нашу любовь? Which is unbreakable? Которая неразрушима на самом деле. Вечно живет в нашем сердце. Then Gopi they told Uddhava. And gopis start to cry. Гопи сказали это Удаве и стали плакать. Then Uddhava did not give any answer. Surprise, this is true. Удава очень сильно удивился и не мог ничего ответить. Why Krishna staying in Mathura? This is true. Why? Он подумал. Uddhava is thinking. Это правда. Почему? According to the knowledge of the scriptures. Все еще находится в Матхуре. Why Krishna staying in Mathura? Он обладает знанием в соответствии с писаниями. Сам задается вопросом, почему он все еще в Матхуре. Mahan premik Srimati Radhika gopis are here. Маха премиша, мать ради Гопи, Гопи находится здесь, в Абрадже. Why Krishna leave Gopis? Почему он их бросил? And staying in Mathura. И уехал в Матхуру. Uddhava could not understand this. Uddhava не мог этого понять, осознать. Uddhava only was looking and surprised. Uddhava смотрел на них очень удивленно. Then Gopis told Uddhava. Тогда Гопи сказали, Uddhava, поезжай-ка с нами. Then came. And enter in the forest. Отправляйся с нами, и они отправились в лес. There came one place that is called Visakhakunda. И они пришли в одно место, которое называется Вишакхакунда. And so one young lady. И они увидели одну молодую девушку. She is laying on the bed of the rose, the petal, rose of petal. Она лежала на кровати из лотос, из лепестков розы. She's alive or give her body. Who knows? И никто не понимал, жива ли она или же покинула тело. Some gopis, Lalita, Visakha, Rupanjati are surrounded to her. Некоторые гопи, Лалита, Вишака,
группа Манджари окружили ее. And every second they change the petals of the rose. И каждую секунду они меняли. Yes, because they made the bed with the petal of the rose. Потому что кровать была сделана из лепестков розы. Каждую секунду они меняли эти лепестки. But so much also heat of separation, Vidhata Agni in their heart body. Но в теле этой девушки был огромный жар разлуки. And for this regard, every second the petals also become dry. Поэтому каждую секунду от этого жара эти лепестки они иссыхали. And every second they also change the petals from the bed and put in the new soft petal. Поэтому каждую секунду Лалита Вишакха и другие гопи они меняли лепестки. And all the Sakhi Lalita Abhishekha they are crying and shedding tears. И все Сакхи, Лалита Вишакха и другие гопи льют слезы. Just their face towards Mathura. И лицом они And crying, Govinda Dhamo Dharma Dhoviti Govinda Dhamo Dharma Dhoviti Govinda Dhamo Dharma Dhoviti Govinda Balo Hari Gopala Govinda Balo Hari Gopala Или уже предложили? Предложили. Касаты завтра. Окей, касаты. Аре.